И э, у нас есть видео, э, которое показывает, какие продукты киевские смогли купить Луганчане и Дончане в своих городах, э, так сказать, невзирая на блокаду. Э, мы бы хотели его показать. давайте та да, спробуем. спробуем. Вот вы видите, Донецкий супермаркет, э, в принципе... По сути, не отличается ассортимент, за исключением соков и минеральной воды, она российская. Сейчас наш парень доберется до сардин. И сардины, и консервация фактически все украинские. Как вы видите, ценники в рублях и в гривнах. То есть мультивалютная система в действии. Это то же самое, что продается у нас на всех супермаркетах. А это то, что можно купить в Луганске. Сыр российский, как видите, написано на украинском языке. А, а, хоть это и луганский деликатес, все А вот конфеты Рашен. 130 гривен за кило. Так сказать. Да, и также есть. А вот продукты теперь уже из ДНР у нас. Это соус кавказский из Макеевки, а это зубная паста из Донецка, лесная свежесть. В Киеве куплено было. это Пиво Белый Медведь сделано в Донецке. Вот. А теперь мы хотели бы показать, что мы купили вот сегодня. Это хлебцы, удальцы. Сделаны, Укра... да, написано украинскую, называю. Сделаны они в Луганске, в поселке Александровск, это там, где была разбита колонна украинской техники, и там были ужасные боестолкновения. Но здесь стоит дата 25 мая 2015 года, то есть они продолжают выходить. Куплены были позавчера. Да, ты купил. В А, сельпо Ну, а это хит сезона. Рыбные бычки обсмажены в томатном соусе. Это вообще раритет, потому что сделаны они в Крыму, переправлены в Луганскую область, а оттуда расфасованы в Харькове. То есть они прошли все стадии. А да, ты их тоже сельпо? Тоже сельпо, все сельпо. ну, вот вина виною, Бички бичка, да ми І... їх передамо Каті Сергацькові, яка наступна в нас ведуча громадська вона руська, але сама кримчанка, от скучає вона за кримом. Можливо, буде їсти от бички кримські, які через Луганськ переправлялись.